Бывает, доходишь до точки невозврата, как будто ощущаешь, как по-старому уже невозможно. Для меня это июль 2023, когда все изменилось, жизнь разделилась на до и после. Называйте это как хотите, выходом из матрицы или возрастным кризисом. Знаю только одно, что мне стало лучше во всем. В карьере, деньгах, отношениях с людьми. Я как будто на правильную дорожку ступила. Помню, как впервые столкнулась с книгой Зеланда «Трансерфинг реальности». Да, кто-то может поржать над этим, но вот эта фраза «намерение иметь». Когда я осознала смысл этой фразы, все начало меняться. Тебе просто необходимо для начала намерение иметь. Не просто помечтать лежа в одеялке, а именно поднять свой зад и что-то начать менять. Пусть кажется, что шансов нет, пусть все против тебя, но маленькими шагами идти в направлении своего намерения – это важнее даже, чем результат. Конечно, я до сих пор на пути к своему намерению, но уже вижу, как кардинально изменилась моя жизнь.